Чамкаешь, да? Да? У кого так На, мужья режут мясо. на, чамкай. Ой, Ты боже. в чашку складывай. Я смотрю, ты только ей в рот складываешь. Ой, А в боже. чашку не В складываешь. чашку успеется. Все, через Ей еще такой мясо. креветочка варится. Ой, креветочку я больше люблю. Для мяска тоже иногда надо, да. С обсорской водоглядкой. Да? Смотри, нарезка как хамона. Хватит, наверное. Да, да, Это же свинина. чего тебе больше не дам. Мама зазала тебе. Да. Сейчас Зазала. креветка сварится, будешь кушать. Будешь креветочку кусать, да? А тут папа тут фигурной резко занимается. Ой, боже, как чамкаю. Все, до свидания. До следующей встречи.